Всем привет! Давно не снимал видео про черика. Что-то захромал мне черик. О. Будем менять стоечки. Лопнула пружинка. Чего лопнула? Кто-то. Стоечка потыкла работаем на работе. Ну, такие у нас дела с чериком. Трошки сделаем ТО, Заменим масла, фильтра перед зимой. Ну, как-то так. Ну, так я коротенько видел гаража. Трошки занимаемся череком. Ну так, в принципе. В принципе, нормально. Машинка бегает. Все, всем пока.